Вот как начать уборку, ребята. А самое главное ⁇ это начать. Крышки в сторону убрал. А далее сначала сухая уборка. Ну и, конечно же, влажная с использованием совсем немножко препарата Multiclean Aqua. В основном влажная уборка ⁇ это помыть вот эти штуки. Ну вот, 5 минут и уже смотрите, какая красота. Далее, согласно инструкции, использую мультиклин Аква для дезинфекции. Ретельно перемешиваю и обрабляю все, что вижу. Этот препарат очень хорошо убивает все бактерии, и даже если в превышенной дозировке, даже убивает как цельбиоз. Брызгаю все, даже стены, даже трошки потолка, углы. Дуже хорошо все внизу, если деревянный, так вообще прям проливаю препарат не дуже вонючий, и я его використовую навіть при присутності своих тварин. После обробки, трошечки роблю ось такую суху чистку своих накрывашек то устанавливаю их назад. И их тоже обрабатываю с внутренней стороны по дереву. Ну вот дезинфекцию мы сделали Побрызгали Из-за этого поднялась высокая влажность А чтобы влажности не было Мы будем использовать такой засед для дезинфекции Йодоклин Это такой белый поросочек Мы его посыпем под плеткой За счет этого он уберет влажность Уберет отсюда запахи всякие И нормализует влажность Что нам очень важно для бролеров А для бролеров максимальная влажность Это 70% а йодоглин не только убирает в вологу, а еще прибирает запахи и ведрякует дорослых комах, тазлища и личинки. И таким чином у меня в сарае нема жодной мухи. Носисы, ну, буквально 15 кулын, и я до бройлеров готов. Завтра будут у нас тут маленькие цыпочки, кому цикаво ему покажу, расскажу. Ну а что корыстно, як что корыстно, ставь лайк, пиши в комментариях, что еще вас цикавить. Поделюсь своим досвидом, абсолютно бескоштовно для вас. Ну, а все препараты, что вы видели в видео, все можно замовить у меня на нашем сайте ecodvil.com.ua, або напишите в вайбер, что вы видите в описании видео.